исключительный праздник в нашем церковном календаре, в нашем церковном году. Он как бы подводит итог вот нашего церковного года. И вот евангельские события, с которыми мы с вами знакомимся при чтении Священного Писания и Нового Завета прежде всего, они заканчиваются, можно сказать, вот этим самым таким великим событием из священной истории новозаветной уже именно кончиной или успением по-славянски Пресвятой Богородицы, Пресвятой Девы Марии. Мы очень немножко знаем об этом дне, о кончине с Пресвятой Богородицей. Мы не имеем возможности в Писании прочитать об этом. В Евангелии об этом ничего не говорится. Но об этом говорят многочисленные предания о жизни Пресвятой Богородицы и о жизни святых апостолов. Мы знаем, что по вознесении, по воскресении Христову и по Его вознесении к Божественному Отцу Пресвятая Богородица была поручена любимому, возлюбленному апостолу и евангелисту Иоанну Богослову. Еще на кресте, при испытании страшном, при страданиях страшных, вися на кресте, Господь наш Спаситель Иисус Христос, обращаясь к апостолу Иоанну Богослову, говорил: «Все Матерь Твоя», а указав на Пресвятую Богородицу, Деву Марию, Иоанну Богослову сказал: «Возьми ее во свояси», то есть возьми ее к себе на попечение. И мы знаем, что до конца своих дней Пресвятая Богородица была под опекой святого апостола и евангелиста Иоанна Богослова. И вот этот пример добродетельной жизни, смиренной жизни Пресвятой Богородицы, с которым мы знакомы, с самого ее рождения, вот с момента Благовещения Пресвятой Богородицы архангелом Гавриилом, когда она исповедовала, можно сказать, свою жизненную такую позицию, христианскую позицию: «Все раба Господня, да будет мне по слову Твоему». И вот она эту заповедь Божью, заповедь своего Божественного Сына, Спасителя нашего Иисуса Христа, она пронесла до конца своих дней. И до конца своих дней она опекала святых апостолов, в том числе и вот возлюбленного ученика Христова Иоанна Богослова. И мы сегодня, дорогие братья и сестры, имеем возможность, вот эту радостнейшую возможность обращаться в своих молитвенных воздыханиях к Пресвятой Деве Марии, как к Матери Божьей, потому что молитва Матери – самая сильная молитва. Именно молитва Матери вымаливает прощение наших с вами грехов, потому что никто на свете не любит свое чадо, не любит своего ребенка, как именно Матерь. И вот сегодня мы обращаемся с молитвой к Пресвятой Богородице. Пресвятая Богородица, спаси нас, избави нас от всяких напастей, невзгод, болезней и прочих скорбей, которые иногда посылает нам вот наша жизнь, посылает нам Господь для нашего испытания. И вот в своих молитвенных предстательствах пред своим Божественным Сыном Пресвятая Богородица всегда получает утвердительный, положительный ответ от Бога. И вот мы, дорогие братья и сестры, никогда не должны об этом забывать, что самая первая предстательница среди всех святых, которые жили на этом свете испокон веков, является наша защитница, наша заступница небесная, Пресвятая Богородица. Аминь. С праздником, дорогие мои. Причастники, выслушаем слова благодарственных молитв. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже. Так, что еще у нас тут будет?
лизу последнюю. Бог наш, молитвами Пречистая Своя Матери, святых славных и всехвальных апостолов, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константина Града Златоустого, святые великомученицы Екатерины, преподобного отца нашего Трифона Печенского и всех святых землепольской просиявших, святаго мученика Мирона Пресвитера, преподобного Алипия иконописца Печерского, преподобного Пимена Угревского, их же и память ныне совершаем, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбие.